Добрый день, рейнджеры, как всегда, на связи. Сегодня мы рассмотрим интересную тему, особенно для новичков. Если вы уже оказались здесь, то наверняка вы уже познакомились с программой IntelliJ IDEA и согласитесь с тем, что всем хочется сэкономить время, и у вас наверняка есть еще чем заняться, кроме написания кода. Именно поэтому мы сегодня рассмотрим с вами самые полезные шорткаты. Прежде всего, их можно разделить на несколько групп. Это шаблоны, навигация, компиляция выполнения, отладка, поиск, замена, редактирование, рефакторинг и, скажем так, общий набор. На самом деле команд очень-очень много. Все мы их не будем рассматривать, понятно, потому что видео затянется и скорее всего, они вам просто не нужны. Большая часть вы не будете ими пользоваться, либо вы можете сами настроить, как вам хочется, и в дальнейшем это будут не стоковые, а уже ваши рукописные. Для того, чтобы посмотреть вообще команды, которые, скажем так, стоковые, встроены в IntelliJ IDEA, вам необходимо набрать на клавиатуре Ctrl-Alt-S. Вот, у нас открывается сразу Keymap, раскрывая каждый пункт меню, вы можете найти горячие клавиши. Их тут, видите, это только мы открыли один раздел. На самом деле их очень-очень много. То сразу я бы здесь поменял, потому что у многих по умолчанию это не активное, но вы с этим, думаю, столкнетесь дальше. Вы будете общаться там в Zoom, где-то в каких-то других мессенджерах, и когда вы показываете свой код, у вас на экране он находится хорошо, а у остальных, допустим, мелко. Мы, когда это настроим, можем делать Ctrl плюс колесико мыши, вращаем и увеличиваем, как удобно вам и либо тем, кто смотрит на вашим экраном. Итак, заходим в меню настроек Ctrl-Alt-S. Здесь заходим в самый первый пункт и ищем Increase Font Size. У нас вот он, Increase Font Size. Если вы хотите видеть, у меня стоит Ctrl и Wheel Up, то есть колесиком. Вы можете поменять и настроить. То есть можно удалить то, что у вас будет, и просто свой туда добавить. Итак, начнем с самого часто использования. Это когда вам нужно что-то найти и заменить. Допустим, если мы говорим про поиск и замену в рамках одного класса, одного файла, одного класса, это, естественно, Ctrl-F, у вас вверху открывается окошко, куда вы пишете что вы хотите найти, допустим, слово order, все, он вам показывает, где встречается это слово, если вам надо что-то заменить. Заменить Ctrl-R, то есть у вас сразу открывается и куда вы вводите, что находите и на что хотите заменить. Но напомню, что это работает только в рамках одного класса. Если вам надо найти что-то в рамках всего проекта, волшебная кнопочка Shift-Shift. Просто вы нажимаете дважды Shift, и все, что вы будете искать, оно будет искаться полностью в рамках всего вашего проекта. Тут можно найти все полностью, классы, файлы, символы, действия, текст и тому подобное. Но здесь вы только найдете, и он вам покажет, в каких файлах это встречается. Ну, допустим, вот мы встречаем, пишем order, и он сразу ссылается на тот класс, где он это нашел. Полезно? Я думаю, что да. Дальше. Не часто, но бывает, что вам нужно поменять одновременно несколько строк. Ну, допустим, в нашем случае это private final. Допустим, я не знаю почему, но мне хочется, чтобы это было не final, а просто private. Я могу поставить в конце слово final. Мы нажимаем на Alt-J. Выделяется. Нажимаем дальше, и выделяются все такие же слова. Теперь я могу одновременно либо всех их удалить, и тут либо так и оставить, либо что-то там другое написать. Да, нужно редко, но порой это вам очень сильно ускорит работу. Открываем любой файл. И, допустим, надо поменять этот не username, а везде, где он будет дальше встречаться, мы хотим поменять его на просто name, ну, допустим. Мы нажимаем Shift F6, и он вам предлагает rename all. И сейчас я все, что поменяю тут, у меня полностью во всем проекте было, где было слово username, именно username без, допустим, у вас могло быть это пройти first username. Нет, он поменяет только, где было username. Мы просто пишем новое название, пишем имя и нажимаем Enter. Все. Думаю, что про такое сочетание, как Ctrl-C, Ctrl-V копировать и вставить, думаю, что вы все и так знаете. Возможно, кто-то подзабыл про Ctrl-Z. Это отмена действия. То есть вы что-то там условно удалили, Ctrl-Z на клавиатуре, все вернулось на место. Вернется не только это действие, вернется все, что вы меняли в этом файле, в рамках этого файла. Допустим, мы там поменяем здесь что-то поменяли,
и здесь что-то поменяли. И подумали, что мы что-то, или там, не знаю, код у вас зашел на клавиатуру, вам надо все вернуть обратно. Нажимаем Ctrl-Z, и все изменения откатились. Порой нам надо сделать дубликат строки. Ну, допустим, у вас какая-то будет очень схожая логика, и вам просто надо сделать копию этой же строчки. Ctrl-D. Нажали, все, у вас появилась такая же самая строка. Идем дальше. Это больше относится к разделу редактирования. У вас в коде используется длинное название методов. Не всегда, естественно, вам хочется это полностью название, ну, допустим, вот show order by user ID. То есть надо долго писать, но идея не глупая штука. Итак, чтобы быстро написать какое-то название какого-то метода, мы можем использовать заглавные буквы. То есть мы берем на примере show order by user ID. То есть у нас заглавные S, O, B, U и I. Просто мы пишем SO. Ну, собственно, вот он нашел его. Show users by ID. Все. Нам не надо полностью писать название метода. Итак, бывают ситуации, когда вы пишете код, как мы здесь, order mapper to entity. Вы уже видели, что там по итогу мне надо вернуть order, тип данных order, ну имя уже, собственно, не важно. Вы знаете, что вам это надо сделать. По какой-то причине лень сразу объявить тип переменной, имя переменной. Вы можете написать просто order mapper to entity. И в конце просто нажимаем Alt, Enter, Enter. Он сам знает, что это будет order. И имя вам остается только уже придумать самому. У нас был order, мы вернем order. Нажимаем Enter. Сама поставилась в конце точка с запятой. И имя присвоилось. Идем дальше. Этим вам нужно выделить весь класс. Ctrl-A. У вас выделяется все полностью. Можно выделять не весь файл. Выделение блоками. Нажимаем Ctrl-W. Курсор расползается. И выделяет блоками. То есть, смотрите, если вы заметите, мы поставили внутри, тут у нас выброс ошибки. Мы тут поставили курсор, он у нас выделил нашу строчку. Блок, в котором находился блок if-else, вместе с if, собственно, все, что было внутри. Комментарии. Комментарий одной строчки, это, естественно, Ctrl и правый слэш, но если вам надо закомментировать несколько строк кода, там, допустим, целый метод, правильно, можно сделать это, опять же, через Ctrl слэш, но многострочное комментирование правильней делать через Ctrl, Shift и слэш. Вот так это должно выглядеть, когда у вас многострочное комментирование. Теперь про отступы. Ну, все знают, что у нас есть tab. Это 4 пробела. Но многие почему-то забывают про обратный tab, скажем так. Это когда зажимаете кнопочку Shift и опять же нажимаете tab. И он обратно отходит. Идем дальше. Удаление строки. Вы все написали, вам эта строка не нужна. Вы, конечно, можете все это выделить, удалить. Но у нас, если вы уже стоите на этой строке, мы нажимаем Shift и Del. Очень легко удаляют всю строчку. Чтобы переопределить методы родительского класса, есть такое чудесное сочетание Ctrl-O. Это у нас, так как у данного класса это родитель объект, у него мы можем переопределить хэш-код equals toString. Ну, допустим, мы хотим переопределить toString. Ну что ж, идем дальше. IntelliJ на самом деле может вам во многом помогать во время написания кода. Допустим, у нас есть вот тут какой-то... В теории, так у нас это однострочное выражение, мы можем это написать без скобочек. Нажимаете Alt-Enter. Это подсказка по редактированию кода. Он нам предлагает, что здесь можно улучшить, убрать if. Вот у нас убрали скобочки. Мне так больше нравится, потому что так более легко читаемо. Вы пишете код и поймете, что вам нужно где-то будет пройтись циклом for. Ну, вот у нас есть list orders, order details. Допустим, мне бы надо было бы здесь пройтись по листу. Я, собственно, выбираю этот order list, пишу .for. Нажимаю Enter, и он уже за меня написал этот for each. Можно было написать, опять же, это, если мы хотим for each, мы могли .for, можем выбрать for I, и он же за вас это все напишет. Очень удобно. Можно также, есть на самом деле куча сокращений, можно написать в конце .sout. Я этим часто пользуюсь, потому что во время написания кода что-то вывести в консоль, посмотреть, что там приходит, не приходит, как меняется. Поэтому написали название переменной, точка и, допустим, sout. Можно сделать sout формат, чтобы просто посмотреть.
Отлично подходит sout. Есть возможность поместить фрагмент кода в блок. Блок работы с заказом. Мы его выделяем, нажимаем Ctrl-Alt-T, и мы можем это сразу завернуть в if, if else, while и тому подобное. Теперь немного про улучшайзинг. Код должен быть написан, естественно, красиво, ровненько, потому что там легче читается, вам там самим легче находить какие-то ошибки. Ну, естественно, когда ваш код будет туда смотреть, чтобы он мог его легко прочитать. Как красиво выровнять код? Мы нажимаем Ctrl-Alt-L, и у вас он выравнивается согласно правилам форматирования. Бывают случаи, что у вас остаются неиспользуемые импорты. Чтобы каждый раз сюда не смотреть, Ctrl-Alt-O. Вы нажали Ctrl-Alt-O, у вас удалились лишние импорты. Вы нажали Ctrl-Alt-L, у вас код выровнялся согласно правилам форматирования. Порой у вас разрастается код, какой-то метод разрастается, и вам было бы неплохо рассмотреть, чтобы вынести какой-то участок кода в отдельный метод. Вы выделяете этот код, нажимаете Ctrl-Alt-M, он нам предлагает, что это будет метод, приватный метод, который возвращает ордер, будет называться getOrder. Он сам это вынес уже вниз, имя вы можете поменять, и вот он в конце у вас добавится приватный метод, полностью с этой же логикой. Если имя вас устраивает, вы просто нажимаете Enter, и все, у вас быстро вынесен код без основного метода дополнительный. Немного про навигацию. Посмотрите историю всех изменений. Это у нас Ctrl-E. Это все, что вы меняли, вот все классы. Вы можете сюда в них зайти. Допустим, вы что-то там работали, не помните, вы были только в той вкладке, она у вас всегда будет вверху. То есть вы работали сейчас в этой, перед этим мы были в этой. Очень удобная навигация. Добавим сюда что-то. Сюда что-то. Ну, пример очень грубый, но вы сейчас увидите, почему этот. Мы нажимаем Ctrl-Shift и Backspace, как удаление. И видите, он нас перебрасывает на места, где мы что-то меняли. По всем файлам пройдется, где вы что-то меняли. Навигация внутри класса по методам. Можно листать, можно, потому что мы встали на один метод, нажали Alt, стрелочку вниз и переходим к следующему методу. Опять же, если у вас обе руки на клавиатуре, очень удобно для навигации внутри одного класса. Еще одна удобная фишка для навигации по методам в классе. Если нас интересуют методы, которые находятся в этом классе, мы становимся на любой метод, нажимаем Alt Home, и у нас выводят все методы, которые есть у нас внутри этого класса. А навигация внутри одного пэкэджа, одного папки. Мы стоим на пустом месте, нажимаем Alt Home, и вот у нас все классы, которые всходят в эту папку Impl. Как удобно переключаться между вкладками. Ctrl-Tab. У меня есть, допустим, Order. Все очень просто и легко. Пользуйтесь на здоровье. Если у вас какие-то будут замечания, предложения, оставляйте их в комментариях. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал.